Меня зовут Мог она назвать, называется себе край. Сегодняшнее видео будет болтаня номер два. Извините, что так долго не было видео, потому что я не могла снимать видео. Э -э -э потому что, э -э -потому что э -э -потому как бы, не знаю, э -э я не могла снимать видео, потому что у меня все дома были. Или просто не было, или просто уроки были много, или я готовилась к экзамену. Потому что в пятом классе не надо делать экзамен. Да, по языка. языкам. Ну, урок. У меня накопилось куча новостей, которые хочу очень сильно рассказать вам. И, и, и давайте начнем. Первое, что о чем хочу с вами поговорить, это то, что э, два видео выкладывала моя сестренка. То есть это не я. Это моя сестренка, uh, потому что она как бы сама выкладывала эти видео, выложила, да. А я, я только что вчера знала только об этом, безумно была расстроена, так что не, не, смотрите это видео, если посмотрите, ну, если кому понравится, то лайк, кому не понравится, то пишите, пожалуйста, комментарий своим мнения. Камиль. Я не могу ударить видео, потому что я забыла э, от этого канала пароль. Точнее, мой брат знает, а я не знаю. Но. И вот. И давайте начнем э, с позапрошлого дня. Я ходила в кинотеатр на Рио 2. Рио 2 мне очень сильно понравился. И кто еще не ходил, пожалуйста, сходите. Очень прикольный фильм. Да, мы купили два больших попкорна, э, спрайт и фанта. Я вам говорю честно, я э, пошла со своими подругами. Ее зовут Лиза, Эви, Мастеронка ушла тоже, э, я и, конечно же, моя любимая подруга это Элима. Мы с, них, мы с ними ходили на Лео 2. Он нам безумно всем понравился, говорили, классный, я хочу еще раз посмотреть. Безумие, и мы теперь, если будет, мы пойдем на Рио-3, ну если она будет, да, и потом мы как бы все, все попкорны, все съели. потом мы пошли, посмотрели Монстер Хай, Монстер Хай были офигенническими просто, они стоили где-то семь. 6995 солнц то есть вот такие вот цены от 1000 да, скажем так до 5000 вот такие вот цены мы просто а, хотели на 1 июня мы пойдем в аквапарк аквапарк, аквапарк будет бесплатным и конечно же думаю что-нибудь пойму и даже просто расскажу после этого наши родители, ну мои родители мы с ними ходили, просто нам ахнули, они по они приехали, ну сначала мы ходили, потом мы пошли на каток, потом они приехали, на катке было, так скажем, очень скучно, потому что лед был не настоящий. Сразу говорю, что мы ходили на бискет парк. Да, вот, да, и мы и вот, в принципе да. А потом э мы пошли, а потом я После катка переоделся, катки посмотрел свои сумки. У меня лежит только моя камера, а сотки нет. Вы представляете, как сотки мои нет? Я ее потеряла. Но меня не Нам Надо было сидеть. Да. Ну и вот. А сейчас я только что пришла в школу. А потом после э, кинотеатра, ну, все парка, я пошла, сделала уроки дома, потом э, погуляла на улице и вот такие вот дни у меня. То есть я прихожу после школы, кушаю, интернет, YouTube, то есть. Потом уроки, выхожу на улицу, и вот такие мне посиделенные жизни. Ну, кому понравился мой болтовня, ставим лайки и подписывайтесь на мой канал. До новых встреч, с вами была Алина пока, и, и ждите сегодняшний влог, который будет, пока, который будет у бабушки, потому что я сейчас пойду к бабушке.